До Дніпропетровська з'їхались найкращі лікарі. України обговорили досягнення у сучасній військовій медицині. Зустрілись у лікарні Мечникова. За останній рік саме ця обласна лікарня стала справжнім госпіталем, а медики фахівцями з військової медицини. За час проведення бойових дій вони врятували життя майже двом тисячам бійців Поділитися своїм досвідом. Тепер готові. С коллегами, между доповедями лекарей выступов и заслуженный художник Украины Виктор Куфтун. Вин подарував с лікарні лекарни в особи головного лекаря Сергея Ржанка картину. Знаю много лет Сергея Точи Вот побыл я у него не один раз уже здесь и увидел то, что они делают и то, что продолжают делать и вот где 1750 жизней, которые спасены из 7000 раненых, это сегодня красноречиво подтверждает вот именно предназначение этой больницы. На картине узнаваемые лица, и для музея больницы Мечникова работа найдет, думаю, достойное место. Сегодня мы проходим, проводим конференцию, делимся своим опытом. Очень правильно, что этот кровавый опыт, который получили мы в больнице Мечникова, мы можем передать другим, чтобы они также четко могли оказать помощь всем, кто пострадает, независимо, будет война или нет, будет катастрофа или нет. Но все медики должны быть готовы оказывать помощь на высоком уровне, спасать людей.